пылесос. Ты долбоёб? Ну смотри, сейчас иду, блядь. Сука, пидорас! Пылесос. Ладно, мне похуй, короче. Ну напиши пылесос. Ты просто неправильно написал. Ты ебал его, ты напиздишь. Ты писаешь, что ли, не умеешь? Сос. Как? Да. Совсем ёбнулся. Блядь, отстань нахуй, я же это, блядь, проебал. Сука. Ты уже сам как квадратный стал. Мне наебали что вещи, сука. Спылся ты уже, как не знаю кто. Это ты, блядь, толстый, иди нахуй, у меня кровь широкая, блядь. Иди же нахуй отсюда, уёбок, блядь. Я матери все расскажу, вот она приедет, и тюленчик как вставит. Нихуя не даст она. Иди нахуй, сука, мешай, блядь, я играю, блядь. Сука, где мои вещи? Быстро, хоп, блядь. Хоп, сука. Блядь, ты ебал, мне еще кирки нет, блядь. Сука. Они пропали. Чего? Да посмотри. Что?